Всем привет, меня зовут Юля, вот там сзади стоит моя собака Мона, и я очень рада видеть вас на своем канале. Сейчас мы вышли с Моной погулять, хорошая погода, сейчас суббота, я надену очки, потому что солнце. Скоро будет зима, и уже мы будем ждать, когда же будет солнце. Но пока есть, все-таки очки нужно надевать, потому что слишком слепят глаза. Вышли с Моной погулять, сейчас суббота, обеденное время, часа 2, и у нас прямо хорошо и тепло, голубое небо, и на улице где-то, наверное, плюс 17, может быть, плюс 16. Это особенности южных городов, когда я живу на юге Украины, когда осень все-таки приходит позже. И я смотрю видео сейчас девочек из Екатеринбурга, из России, из Сибири, где на улице уже снег падает. А у меня еще, я вот только сегодня надела свитер, а до этого вообще можно было ходить в футболке и в каких-то легких жакетах, а на работе я вообще снимаю жакет вообще в футболке, тепло и хорошо. Мы сейчас идем, смотрим, у нас тут такой небольшой парк, сзади меня там такое недостроенное здание, все никак его не достроят. Идем в небольшой парк, там есть у нас фонтаны, и их все лето включали, и летом было очень круто и классно, когда фонтаны освежают, и хорошая сразу такая, атмосфера. А сейчас, я не знаю, может быть их уже не запускают, посмотрим заодно. Хочу сегодня немножко рассказать о Моне. И рассказать о такой неприятной истории, которая случилась с Моной. Мона тут на днях кашляла. Причем она кашляла довольно сильно. Это случилось в воскресенье. Она постоянно кашляла, ничего не могла понять. Первое время думала, что может что-то подавилось, но нет. И я в понедельник утром сразу же повезла ее к ветеринару. Мона, идем. Повезла к ветеринару. Я уже много лет и с кошкой, и с собакой обслуживаюсь у одного и того же ветеринара. Мы всегда приезжаем к ней. Она уже знает моих животных, и я доверяю ей. И вот я кошку стерилизовала у нее. Я, по-моему, говорила, что кошка у меня стерилизованная. Я считаю это самым разумным методом. Если вы не хотите заниматься разведением и котятами, то животное нужно стерилизовать. Но это я не об этом сейчас. И она сказала, что это так называемый питомнический кашель. Я прошу прощения, вдруг я оговорилась, но вот это то, что я помню. Мона, идем. Он в какие-то деревья хочет залезть. И это вирусное заболевание. Может животное его получить даже просто при контакте с другими животными на улице. Там с кем-то, кого-то понюхала и так дальше. И получить вот так далее. Постоянно неправильно говорю. И так далее. И получить вот такое вот заболевание. И мы ездили с Моной на уколы 5 дней. Делали эти уколы. Это были витамины плюс какой-то лекарственный препарат. Причем меня врач убедил, я не помню название. Я даже, честно сказать, его сразу не запомнила, когда только она мне назвала, что это очень хороший препарат. Один из самых щадящих. Для животного не оказывает. Жаль, что я не спросила. Я бы, может, написала. Может быть, кому-то было бы это полезно. На животных не оказывает плохого никакого воздействия. То есть не портит там ни желудок, ничего. И 5 уколов ездили. Можно было, конечно, делать дома самостоятельно, но я не умею делать уколы, я очень боюсь. Мона такая маленькая, и куда там те уколы, как я буду их делать? В общем, мы по вечерам, я после работы приезжала, забирала Мону, и мы ехали к ветеринару. И делали ей вот эти уколы. Все прошло буквально на второй день. Когда только первые уколы сделали, вот вечером она уже не так кашляла, потому что до этого просто ночь, вот с воскресенья на понедельник, постоянные кашели, и она ночью просыпалась, вот кашляет, как ребенок маленький. И вот, в общем, мы сделали такое дело. Я рада, что мы все это сделали. И теперь нам надо прививку. Нам надо было делать прививку, но сейчас нельзя после вот этой болезни, после этого кашля. И теперь прививку мы будем делать позже. Наверное, когда я вернусь, тем более, что я не хочу делать прививку, и оставить. Вдруг как-то она будет плохо себя чувствовать или что-то такое, меня не будет. В общем, я, наверное, сделаю, когда приеду. Ну, вот такая у нас была история с этим кашлем. Врач сказал, что этот кашель не передается на кошек, то есть это только собачья такая болезнь, то есть кошке ничего не будет. И если собака уже переболела, то у нее вырабатывается иммунитет, и она второй раз болеть не будет этот вирус цеплять. В общем, я не знаю, кто-то что-то знает на эту тему, может быть, напишите мне под видео, у кого есть животные, у кого была такая ситуация. Но вот у нас с Моной случился такой неприятный момент, и Мона была в больнице. Сейчас немножечко поснимаю Мону. Мона, ты гуляешь там? Идем. Пошли дальше. Такая дорожка, она ведет вот к тому парку, о котором я говорила. Там, где фонтан. Если посмотрим, работают они или нет. И Мона бежит. Да, фонтаны работают. Вот у нас такая именно
пример советской архитектуры. То есть такие парки напоминают мне какие-то парки пионеров, я не знаю. То есть уличные такие скульптуры, фонтаны. Вот, не знаю, как мне кажется, так было в Советском Союзе. И вот тут 3 фонтана, они такими террасами сделаны. Ну, сейчас они, видите, чуть-чуть только бьют. Летом они повыше, тут прям такие большие строи. А сейчас так немножко, но, наверное, из-за того, что уже холодает, это буквально последние выходные, их включали на выходных и по вечерам. Наверное, это уже последние выходные, потом будут выключать, но зима, это понятно. Вот вокруг тут такие сталинские дома старые, и вот такой парк с фонтанчиками. Моночка, идем. А вот и Мона. Мона, смотри, там голуби. Сейчас ее немножко отпущу. Тут никого нету в парке вообще, чтобы она чуть-чуть побегала. Покажу, как она бегает. Мончик, иди. Смотри, там голуби. Иди сюда. Хочу ее показать. И камеру, телефон держать ровно, чтобы он потом не получилось вертикальное видео. Мона, смотри, вон видишь, сколько голубей? Иди посмотри. Мона, смотри, сколько голубей там. Будешь их ловить? Иди, Мона, смотри, вон голубь. Смотри, сколько их там. Моне что не очень интересные голуби. Она вообще не понимает, что ей нужно делать и зачем ее отпустили. Она обычно так за ними бегает. Интересно. Ну, идем, Мона, пойдем наверх посмотрим, что там. Пойдем, побегает пусть чуть-чуть без поводка, пока тут вообще никого нету. Ни детей, ни других собачек. Пусть Мона побегает. Я думала, сегодня мы выйдем с ней куда-то в центр, куда-то в какое-то кафе пойдем, но не получается, поэтому мы с ней только в парк. Под одним из моих влогов, там, где я говорила, что мы с Моной заходим в кафе, мне девочка говорила, что уже собачка, и задавала вопрос, ну как я захожу в кафе, как бы стесняются заходить, и это правильно, и не нужно вводить в кафе животных. Я захожу только, во-первых, это не рестораны, то есть там, где более высокий уровень. Это какие-то такие попроще кафе, пиццерии, что-то такое массовое, так скажем. И во-вторых, я захожу только в те места, где меня знают. То есть вот, допустим, у нас есть пиццерия, и мы туда часто заходим, там просто покушать, поужинать. Дома, когда пришли, не хочется готовить или нечего есть, мы ходим туда. И там нас хорошо знают, там хорошо к нам относятся, и там есть место, где можно собачку разместить, она не будет мешать другим посетителям, потому что я понимаю, что не нравится, когда животное в кафе, мне самой не нравилось бы, и поэтому я не злоупотребляю этим всем и не веду себя как-то, я хожу только куда можно. И если это лето, то я стараюсь, конечно же, чтобы... Я не хочу переключать на фронтальную камеру на себя, хочу Мону показать, она постоянно где-то забегает, эта Мона. И я хожу только, если лето, то это на летней открытой площадке, то есть как бы на улице, чтобы не заходить с собакой внутрь в помещение. В общем, мы сейчас так хорошо пришли, тут совсем нет других собак. Мы найдем, потому что я немного боюсь. Она слишком маленькая, эта Мона, и я боюсь ее с другими собаками, особенно после этого кашля, когда вот тут как-то непонятно, как у нее это все получилось. Я вообще не очень хочу, чтобы она с какими-то собачками общалась. Да, Мона? Хотя Мона хочет общаться. Ей нравится, когда кто-то приходит, там, понюхать, побегать. Она все это любит. Но она дома прекрасно ладит с кошкой. О, вот и голуби, пожалуйста. Пожалуйста. Вот это Мона тоже любит. Мона, иди сюда. Мона. Мона. Да что ты за девочка? Быстро иди ко мне. Быстро иди ко мне. Надо обязательно там что-то нюхать. Быстро ко мне, быстро иди ко мне, быстро иди ко мне. Ой, балованная девчонка, такая девчонка балованная. Монка, девчонка балованная, идем. Да, сбегалась. Она не могла понять, что ее отпустили. Мона, а ну не поднимайся на лестницу, быстро спустись. Быстро иди ко мне, бегом, бегом ко мне. Давай, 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 давай. Ой, вон еще там голуби, смотри. Смотри, вон там еще голуби, вон там голуби. Мона, покажи, как ты прыгаешь. Покажи, как ты прыгаешь. Не могу тебя застать. Мона, покажи, как ты прыгаешь. Ой, как Мона прыгает. Моночка, покажи, как ты прыгаешь еще. Покажи, как ты красиво прыгаешь. Иди сюда. Мона. Мона бегает, ничего не показывает. Мы сейчас с Моной уже уселись на скамеечку. Сейчас еще тут чуть-чуть будем. Если смотреть на видео, такое ощущение, что вообще лето. Хотя сегодня уже октябрь. Я хотела рассказать, что вообще Мона с первого дня, ну с первых дней, когда она у меня появилась, она очень хорошо ходила на поводке. То есть у меня не было таких никаких проблем, чтобы приучить ее ходить на поводке. Она как-то с самого начала нормально себя вела. То есть если надеваешь поводок, она знает, что нужно рядом идти, никуда не убегать. И в принципе я могу ее отпускать и могу, ну она может... Так, чуть в эту сторону, лучше в эту. Может ходить
без поводка рядом со мной. Но я очень боюсь. У нас была одна ситуация была, когда мы с Моной вышли, это был тоже какая-то осень, конец октября или ноябрь, уже темновато было вечером во дворе, и я отпустила ее без поводка, и она... Ой, это я... Вот, я отпустила ее без поводка, и она испугалась, шел навстречу мужчина такой большой, темный. Она испугалась, и она как побежала, и я вообще боялась, что я ее не догоню, но хорошо, что она побежала домой, то есть в сторону подъезда, это было недалеко в соседнем дворе, и я за ней там бежала, за этой Моной, просто бегом, и так перепугалась, что я сказала, нет, я больше не буду Мону отпускать без поводка, потому что мало ли что, только в каких-то светлое время дня, и когда я знаю, где это, какая-то более-менее закрытая территория, вот как парк, или там я во дворе могу, если вот я прямо совсем рядом, и машин нету, я вижу, что собак никаких нету, я могу ее отпустить. А так я, конечно, сильно боюсь ее отпускать одну без поводка. Ну, сейчас еще немножечко по парку походим и будем идти домой, потому что, в принципе, тепло, хорошо, но ветерок такой, чувствуется, что осень, чувствуется, конечно, что уже не лето. Она очень быстренько бежит, Мона любит по лестнице, кстати, подниматься. Идем, Мона. Если есть лестницы, вот, пожалуйста, она с удовольствием поднимается. И даже мы тут ходим, у нас рядом есть банк, где большие лестницы там в разные стороны. И Мона туда ходит как развлечение для нее. Подняться по лестнице, спуститься с лестницы. Такие у нас тут игры. Идем, Мона. Идем, Моночка, пошли. Так, идем, Мона, в ту сторону. Я, когда с Моной гуляла, там собачка была тоже, йоркширский терьер. Мона с ним хорошо так играла, Барон его звали. А это я встречаю девочку, эту собачку. Я говорю, Мона, смотри, Барон. А девочка говорит, а это не Барон, это его брат, потому что Барон очень неудачно спрыгнул. И вот я встречаю эту девочку с собачкой и говорю, вот, Мона, смотри, Барон. А хозяйка говорит, это, к сожалению, не Барон, это его брат, потому что Барон... Мона, иди впереди. Потому что Барон очень неудачно спрыгнул с дивана, повредил позвоночник и, к сожалению, умер. Я, конечно, была очень расстроена, и эта девочка расстроена. Она говорит, это мы взяли в этом же питомнике, у этого же заводчика, другую собачку маленькую, потому что не могли без собаки быть, и очень были расстроены, скучали, взяли еще одну собаку. Но вообще, конечно, я была просто поражена, как это может быть. Собачка в доме, просто в квартире, спрыгнула с дивана и получила такую травму. Я хочу Мону поснимать, она постоянно куда-то забегает, и получается у меня кадры пустые. Сейчас, наверное, я немножко поснимаю и переключу на себя, потому что смотреть на деревья, наверное, вам не очень интересно. Вот сейчас красиво фонтан там смотрится вдалеке, сквозь деревья, прямо как последние солнечные деньки перед осенью. Гуляю только что с Моной в парке, подходят ко мне два каких-то парня, ну такие, нельзя сказать, что не бомжи, но где-то, наверное, ну такие не очень, скажем так, ухоженные. Говорят, а что это у вас за собака? Чихуахуа? Я говорю, да, чихуахуа. А вы знаете, вчера где-то там они прочитали или услышали, что в Мексике вот такая чихуахуа, вот такая маленькая, отгрызла своему хозяину 2 пальца на ноге. Я говорю, очень ценная информация, спасибо. Они говорят, так что будьте аккуратны, вы думаете, она такая маленькая, безобидная? А нет, вот, пожалуйста, она такая агрессивная может быть. Вот в Мексике случилось. Я говорю, да, спасибо за беспокойство. Так что мне только что рассказали такую ценную информацию, что в Мексике собака отгрызла... Ой, Мона запуталась. Отгрызла 2 пальца хозяину. Представляете? Такое бывает. Ну, вообще, это, как бы, кроме 2 пальцев, все остальное правда. Это же собачки из Мексики к нам попали. Так что тут они правы. Мы сейчас с Моной будем заходить уже домой. Погуляли. Хотели, я уже говорила, поехать где-то в кафе пообедать, но не получилось, поэтому будем обедать дома. Мона наверняка будет спать, потому что это ее прогулка такая до вечера, ей будет достаточно, она уже будет спать, отдыхать. Я займусь какими-то делами, может быть, видео смонтирую. Наверняка это видео выйдет, когда я или буду еще в поездке, либо уже буду по дороге домой. Вот, поэтому я надеюсь, у меня получится снять интересные видео в отпуске из Бельгии и Франции. Я говорила уже, да, что я еду в Брюгге, в Гент, в Брюссель я буду и в Париже. Я постараюсь как-то все это снять. Главное мне придумать, как это все сохранять, потому что на карте памяти много будет информации, но нужно будет как-то на диск сливать и, наверное, ставить какие-то пометки по датам и по кусочкам, чтобы потом было удобно все это соединить и смонтировать. Я очень надеюсь, что у меня получится. Я тут осваиваю новую программу, насколько могу. Не знаю, насколько у меня это получается, но я стараюсь. Вот, поэтому большое спасибо, что вы посмотрели это видео, что вы были со мной. Мне будет приятно, если вам понравилось, и вы поставите лайк. Подписывайтесь на мой канал, я буду снимать еще видео о Моне и о своих поездках и какие-то другие интересные вещи. Всего всем хорошего, всем пока!